рыбачу на 14 метрах. Большая глубина. Даже вот видно у дна там, как будто бы кто-то плавает, но пока поклевок не было. Ловим на стук. Очень простая рыбалка. Кому-то не нравится, кто-то говорит однообразно, а мне наоборот нравится. Сидишь, стучишь тяжелой приманкой с корешкой на крючке по дну и ждешь поклевки налима. В это время можно подумать, посмотреть вокруг, посидеть в тишине. Отличная медитация. Ну вот, ждем поклевки.